Дорогие мои, показываю вам платочек 1,25 м размер. Это у камина называется платочек. Рисунок, вернее. Зиновьева Клара, художник. 19 колорит. Всего лишь 2 штучки дали нам 19 колорита. Вот посмотрите, серединка у него вот такая. И вот, пожалуйста, Зиновьева Клара, художник, советской школы. Стиль виден такой, минимум загруженности рисунком, больше свободного поля. Вот такой вот великолепнейший рисунок, старинный. Пожалуйста, вот уголочек его, смотрите какой. И оттенки, опять же, какие. Спокойный такой, знаете, не яркий, не броский, пастельный. Слегка пастельный, но не совсем. Вот. Вот такие вот розы. Цена 3500. Пожалуйста, мои хорошие, всего 2 штучки дали. Как говорится, с барского плеча выделили. Прям аж обидно. Не дают товар. Невозможно работать. Нечем работать, дорогие мои. Вот так вот. Вы просите, вы заказываете, а у нас ничего нет. А на складе есть. Это так, отвлеклась, крик души. Вот такие вот здесь замечательные цветы. Пожалуйста, мои хорошие, 2 штучки. Кто хочет, пожалуйста, звоните.